Запись. Всем привет! Привет. Привет. Ну чё, а мы в Лёше играем. И он стоит прямо. Чё? Ну, а Лёша стоял? Стоял? Стоял прям по коридору. А, это да. Он там. Так, ну тут просто камера крутится, мне интересно. Обучение, сейчас быстренько пробегу. Могла, кстати, пропустить обучение, по-моему. Да? Ну ладно, пускай, чтобы все были это, осведомленные, что тут как делается. Какие-то вещи. That's my boy. What talent, У меня талант, чтобы инвентарь открыл. Что теперь? Нажать его. Что? Ну что, я все сделала уже, что ему надо? А, скомбинировать их. Все? А, вот. Ну, хорошо, я хер пройдитесь. А, все, молодец. Кнопочка. А, да я же не хочу. Теперь надо банку шлюпить. I am thoroughly impressed with you. Еще, по-моему, нужно тебя погромче немножко сделать. Что-то банку тянуть. Красная, на красном деле почти. Так. А, сломать коробку. Сломай коробку. Тебя сломать что-то, кинув что-то. Ну, кидай. Красный топор. А, тут нужно это. Так, а где канистра? Вот канистра. Теперь обрыть. Эй! Тьфу ты, блин, я левую правую кнопку кинул. Так, еще тут немножко. Получилось? Ну. Алло. Он не так, вода проводит. Электричество. Серьезно? Ой. Что ты сделал? А, это, короче, это... лечение. Так. Ну, прикольно подпрыгивает. Так, ты можешь... Ага, использовать... Ай. Один. Я канистра! Я карта! Она улетела. Так, это... Вставить маму. Открыть карту. Я карта. А, так, карта покажет все разные информации. Короче, накормить этого чувака пончиком. Просто пончик, потом отправлю. Даже... О, пончик! Ну, congratulations. Или человека. Сейчас там будет эта заставочка.
Я вот не знаю, сейчас попытаться что-то перевести, или лучше потом субтитры наложить, или вообще оставить так. The whole house burned down to the ground, and we couldn't save them all. Так, короче, весь дом сгорел. I managed to get the boy out, and at that time I was convinced it was his father Charles who was behind the murders. In these situations, the procedure was to take the boy to psychiatric evaluation. So короче, этот мент забрал Saint Benedict's Hospital, the very same hospital he was born in. It was only fitting to visit it once more. Стоп, по-моему, he was sitting сказал то, что в этой же больнице seat, и Алёша родился. Staring at me through the mirror. When we arrived just before the nurses came to get him, he leaned forward and whispered something into my ear. The hair on the back of my neck stood up as I was overwhelmed with emotion. The whispers kept running through my head that this was no ordinary kid at all. As I returned to my apartment, I started to put the pieces together. They were all pointing at the boy. How could I not see this before? Was Charles right all along? Was I actually helping the devil's son? Yes. You finally understand your place in all this. You're him. Come now. You've been able to sense it all along. Deep inside you, there's been something telling you to do the right thing. Короче, он говорит, типа, он с самого начала им, типа, управлял или что-то такое. Yes. So am I. We're all just part of his plans. My job is to make things slightly more interesting. And me, I'm also just a part of the plans. You have done what you are supposed to do, and you are going to do a lot more. We're only getting started here. And look at it this way. You are just serving the Lord in the end. He is the one who actually devised the upcoming rapture. I'm just putting my little twist on the whole thing. We are all just fulfilling his wishes here. So, just relax and listen to what I have come up with for the boy now. I was conflicted. But eventually I had to give in. All along I've been a servant to the cause. I was meant to travel this world as a servant to protect his son. Lucifer had a plan that would bring everything together, and it was my job to see after Lucius. He'll have to answer to this little game that's been created for him. The Dark Lord has taken his powers away and leveled the playing field. It will not be an easy task for the boy. But it's all necessary sacrifice that will, in the end, pan out the way it was supposed to. Еще я так и не поняла, почему этот сатана забрал у него силы. He had lost his abilities to influence anyone. Ну, я так понимаю, thoughts of abandonment were filling demon, his head. Который, типа, ему батя, his thirst for blood was gone along the rewards he'd already been given. Говорю, it took типа, six months until the boy was woken again. No blood was spilled. Someone up there was happy. It finally happened when they brought two new patients in. They were both rambling about a prophecy, and to make things more interesting, the other one was a woman of the cloth. Immediately, Lucius realized that there was more that he had to do, so in the blink of an eye, he attacked them. There was a fire inside him again. He was not forsaken. He felt useful again. However, the employees managed to put him down. He was drugged, dragged to shock therapy. The boy had gathered a following throughout the hospital. Some of the patients naturally looked after him, but not these employees. They shackled him, imprisoned the prince. They laid him down on the bed ready to be shocked. But what they did not know, and what they could not guess, is the answer to a question. What happens when you shock the devil's son? Короче, водить Алёшу на шоковую терапию – это не самая лучшая идея. Да.
поселок чистенький, кстати. Там лежит яд. Погнали. Что вообще тут делает крысиный яд? А? Что тут вообще делает крысиный яд? Это разве крысиный яд? Это, по-моему, просто таблетки. Просто? Да. Мне казалось, что тут крысиный яд. А, это я перепутала с первой частью. Помнишь, он же там... Не знаю, написано яд. Таблетки. Как его там, на Е нажать или просто швырнуть его? Ну, вроде надо сломить. Ему, наверное, вот этого разряда достаточно или недостаточно. Нет, он должен на крючке. Да. Дай ключи. Мое все. Я еще где-то банку должна была забрать. Какую банку? Ну, чтобы кинуться в эту фигню. Что мне в крест кинуть? Там это крест. Может, нет таблетки у него кинуть? Тут, в принципе, без разницы, что кидать. Может, и таблетки пройдут. Да. Видите? Так, теперь тут надо побыстренько. На руке уже помыл. Я не хочу на него таблетки тратить. Долго он там теле будет смотреть. Постарайся таблетки. Там по... Чего с какой-то интересно? Кончики. Ой, он пошел. Интересно, почему он постоянно руки падает? Этот как-то мизантроп. То есть не мизантроп, это который люди не зафоткуют. Вообще, этот уборщик, он самый противный тут на этаже. Да. Я его ненавижу, честно. Чё он смотрит? А где Чарли Чаплин? Ты можешь зайти там кетчуп смотреть? Кетчуп? Да. Я не знаю, его можно взять? Вон, туда вот. Нет, его нельзя взять. Алёша без руки не может взять! Кетчуп. Он сам в кетчупе здесь, не нужно больше кетчупа. Так, а тут написан номер? Или тут просто написано то, что можно телефон использовать? Сейчас, нажмите, удерживайте M1. А, это чтобы позвонить. О, банки.
Воруем банки. Кроме меня, The boy managed to break the shackles. Blood was spilled, and he could feel how the souls were powering him. Короче, все, полилась кровь, и Алёша почувствовал, как силы переполняли. Не переполняли, просто полностью. Парень, ну что ты дверь открыл? А, кстати, может сразу на костюмчик взять? Довери. Теперь он такой чистенький, опрятненький. Еще мячик. Я хочу мячик. Ты у банка, что ли? Ну нормально, пили. Хоть ты потратила банку, но тут у тебя есть мяч. У меня, кстати, еще банка есть. А еще психов. Серый, у тебя ваузы будут слышны такие звуки. Что-нибудь как кретины бегать по всему этажу. И плясать. Все, понеслись психи по коридорам. Так, теперь эти. And she told me that I was the problem. Чуваки сидят, да, там, рассуждают. Просто потому, что у них отстойный юмор. Да. А еще они, это, как это называется, женофобы. Да. Ой. Because you're gonna believe that another bearer did this. I don't care. A good one, Sam. A good one. Hey, I got one. What do you get when you put a menstruating maid into a senator's mansion? Что еще? A bloodbath. Level up. А, тут еще зажигалка должна. Так, уйди. А я на столе застрял. Уйди. На столе застрял. Уйди из стола. Это зажигалка. Может, ты его уронила? Не-е-е! Отдай зажигалку, козел. Зачем тебе зажигал тебя? Ну, пригодится. Но если ты прокачаешь способность, то тебе зажигалка не понадобится. Вон она валяет. Я не помню, кстати, для чего. Для чего-то я их использовала. А, вспомнила. Одну зажигалку я использовала, когда там этих ученых там было кислота. Черт. Где-то я еще ее использовала. Помню, где она, где-то ее можно использовать. А, можно, например, это... Правда, горючее я еще не скоро найду, но если найти горючее и разлить его по полу, можно его поджечь. Ой. По идее, он не должен тебя считать это, там, не, за сбежавшего, так как ты переодел. А, кстати, что бы тебе светло подойдет? Эй, здрасте. What the fuck? А, не-не-не, тут территория, на которой не должна находиться красная. Не поймаешь. Поймал. Это обидно. Не поймешь, не поймешь. Поймал. Говна. А, мне, короче, нужно... Я швырну в него огонь тушить. А тут чё? Чем ты её... А, точно. Я видеть хочу. Чёрт. А тут просто проход. А нет, тут банки еще ой. Мне и тогда сочно не надо. А, открыл. Он вот цветок стоит. Все нормально. Через рубашку. Все нормально. Он не знает, где туалет. Где? На самом деле, до хрена туалет.
А что тебе сейчас вообще надо делать? Не знаю, я ищу чертиков пока. Мне нужно того чувака пришибить, я говорю, тушить его еще. А, мне нужно, наверное... Надо выбраться из какой-то там зоны. А, по-моему, мне нужно убить того как раз чувака, который за мной в тот раз гнался. Да просто еще не хочу всем заебаться прискать. Психи вообще хорошие ребята. Да. Не бегает, пляшет, радуется, что ли. О! А, тут можно заманить уборщика сюда. Да. Все, уборщик, я знаю, как я тебя выберу в этот раз. Будет там со своей шваброй. Ой, еще всякие же. Больше посади. Короче, все, пришел твой судный день. Я сломала эту колонку. Ты его вот он и чинит. Бабах! Так, юбич. Сейчас я потащу руку в сторону. На дороге не мешаться. Да я в эту комнату никто не зайдет. Да уйди! Отстань от меня. Даже после смерти меня преследуют. Да, я и то, что хотел сказать. Со своей шваброй. Значит, иди! Он застрял. Шваброй укарает. Нормально. А, и это, я хотела рассказать, для чего вот эти штуки нужны. Ничего. Короче, вот эти вот палки выбиваются, и ломается вот эта вот фигня, и сюда вставляется палка, и она типа как пушка с гарпунами. Вот этот вот рычажок дергаешь, и там идет поток пары, и он выстреливает этой палкой. А для чего? Ну для чего тут в Алёше все делается? Чтобы людей мочить. Вот, например, если... Сейчас продемонстрирую, мне все равно столько палок не понадобится, наверное. Вот. Ну ты поняла, да? Да. Возьму сюда. Некогда ее уронить, тянуть в нее, например, зажигалку. Да, конечно, там зажигалка там не потопнет в воздухе. Вообще. А если бутылку тянуть в зажигалку? О! Ай! Видишь, а ты говоришь зажигалки. Ну ты могла бы это, прокачать способности. И ты могла бы строить бабу. Ну это удобно, подкинул кому-нибудь зажигалку, кому-нибудь вот, кто на месте постоянно стоит. Швырнуть туда зажигалку, потом бутылку мне. Это что? О, ну. Можно было еще попробовать вот так вот воткнуть эту палку. И.
А, тут типа священник. Или монашка. The nun's room is filled with religious text. Prophecies of the apocalypse. She was not there. It seems she'd been taken to the fourth floor, probably for a checkup after the boys attacked. Охренеть, значит, это немножко раньше зовут ее. Какая? Ну там этажом не жили, двумя этажами не жили. Подушками придушили. А, та, которая спала, да? Ага. Еще я не знаю, профессия, это что, профессия? Или что? Я не помню, как профессия переводится. Старая канал. Еще вар выпей. Вар выпивай. Где солёшь? Вода. Чага. Что ты делаешь? Это, по-моему, от того штыря, который я там воткнул. Бак, которому пан, я пойду этого чувака натушить, я быстрее. Вот они тут танцуют. Включим радио, им будет веселее. Оно, кстати, играет. Слушай, они выключают. Видишь, посмотри, как он танцует. Он балерина. Ему весело. Прикинь, так. Представляю так. Ля-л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 я
И что этих мелких щенков ты еще в мусорках проверяешь? Я проверяю. Где угодно. Какого-то сканапли. На чё вообще-то зал был? Бамбук на куре. Тележки с натушителем. Походу разработчики, чтобы это... Для тех, кто промахнется, типа, чтобы много попыток. Ой. Ну да. А, ну или вот для таких, как я. Ой. Ау! Что ты сделала? Я не знаю, я хотела тележку потащить, и походу открыла один баллон. Ясно. Короче, истратила 3 баллона. Прекрасно, у тебя одна попытка. Ага, это вот для таких, как я. Ладно, теперь надо аккуратнее, потому что придется потом что-то другое на него тратить. Ты же ты кинешь пончик, а он не подберёт. Так я не буду жрать твой пончик, я тебе не верю. Он ещё пса не ворожит. Так, теперь надо аккуратненько так. Куда ты не туда? Просто я читаю вроде чуть-чуть, а он очень сильно дергается. Слишком много! Так, вообще на стол еще вниз. Еееей! Хедшот. А что он держит в руках? Что ты, не знаешь? Он держит в руке свой ботинок. Убери его с дороги. Ой. А, блин, тут это... Самое главное, их двое одинаковых, и даже больше. Тут вообще много персонажей просто одинаково сделано. Наверное, разработчики особо не парились об этом. Они сделали нескольких персонажей. Рассовали их по этажам.
Вот, это разные люди. Они хоть и похожи, но они такие разные. The boy found one of his followers hanging at the end of a rope in his room. Я думаю, откуда у Алёши последователи? Я тоже. What did it mean? Chosen the wrong god or the wrong son? Кстати, надо посмотреть, я уже, наверное, что-то прокачать могу. Ой, 4 очка. Так, телекинез. Там, не знаю. Вот это я так и не поняла, что он делает. Ну, типа, ты можешь взаимодействовать с огнем. Наверное. Ничего не происходит! Ну ты, наверное, ты можешь лупануть кого-то молнией. Что это такое? Что больше похоже на молнию? Я сколько раз пробовал эту хрень использовать, а не работает. Поэтому я и не качала линию с огнем. Ладно, я возьму телекинез. Ну, нет, это телекинез, а это телепатия. Ой. Бедняк. Чё? А? Мне папа этот ролик показывает. О. Да выпустите меня. Вот тут его клон стоит. Там были какие-то записи, и там был человек, у которого... Это... У него была какая-то аллергия на соль. И у Алёши, типа, тоже есть аллергия на соль. И еще вот эти вот его последователи, они почему-то, ну, там было написано то, что они почему-то покончили с собой без разрешения Алёши. То есть он, типа, должен им сказать, типа, я тебя повелеваю. Они сами почему-то вешаются. И он думает, что, типа, у него есть конкурент. И... Там в записи находил какого-то чувака, я забыла его фамилию. Кстати, вот этот чувак, помнишь, на стриме там, где реборником? Ага. Рисовал. Вот этот, короче, который с иракезом был, это оказывается пилот. Пилот? Ну да, помнишь, тот чувак, который... Сейчас я найду персонажа Реборна. Так, надо к этому шутику дойти. Это тот, который еще с очками был. Очки у него были похожи как будто. Я тебе не показываю. Вот стопудово мы найдем в этой больнице какого-нибудь доктора с таким же лицом. Strange man, kid repeated. Ludlow, devil boy. All work and no play. All work and no play. Who is the dull boy? Так, ну всё, следующий этаж. Lucius had to visit each floor, one by one. The answers were there, but for now, he only had questions. Why did one of his followers decide to kill himself without the boy's blessing? Why was everyone talking about this small town called Ludlow? What happened there? Had the prophecy begun without him? The fourth floor had a library on it, newspapers describing better the events in Ludlow. The boy also had more followers on this floor and would soon be calling on them for answers. Кто лишь вообще узнал, что у него есть какие-то последователи? Кто? Он. Ну, Люциус. Я тоже не понимаю. Наверное,
запись остановлю и по новой сделаю. Потому что нужно как-то разделять. Так. Есть что-то. Короче, я так понимала, понимаю, в этом занято. А, я помню, я видела точно такого же мужика. Hello there, young man. Стоп, это шприцы? Да. Возьми. А я не могу. Я могу только в туалет использовать. Тогда не бери. Так, что я говорил? Я не знаю. Короче, в этом городе Лудлоу вроде это есть еще один чувак, который типа как Алёша. Как Алёша? Да. Круто. А где он? Ну, в этом городе Лудлоу. Ну, я имею в виду, он поблизости, да? Я не знаю, насколько он далеко. Там его, после того, как Алёша уйдет из больницы, его туда этот детектив повезет. Может, это и есть его брат. Детектив? Нет. Да. Тот чувак как. А, это да, это у меня вот как раз и есть такая тема. А, это... Я, короче, медсестру отвлечь этим звоночком и в кофе и таблетки насыпать. Да, она как раз кофе не была и не видела. Ну все, я думаю, смотреть не обязательно. Так, тут у нас что? Дефибриллятор. Дефибриллятор. А, нужно вот чертенка там скинуть. Еще я так и не поняла, зачем вот это вот нужно. Наверное, чтобы его скинуть. Варик. Может. Ой. Резко. Просто я могу открыть вот эту вот хрень, скинуть вот эту штуку, и тогда вот тут вот натянется провод. Но выглядит... Тогда полка упадет, наверное. Не, не полка, провод идет под полкой. Да. Я думаю, может, если она вот тут вот сейчас стоит и ей голову сшибет. А, точно. Получилось. Нефиг. Теперь понятно. Когда так комната будет? Когда эти чуваки будут? А, черт, крест мешается. Ты меня слышали, я? Что? Те чуваки когда будут? Какие? Которые в сортире будут. А, не знаю, надеюсь, не скоро. Я тоже не знаю. Зачем они вообще были добавлены? По-моему, это типа дополнительный стёбель от разработчиков и ещё это, чтобы прокачаться на них, что ли. На самом деле это мерзко, по-моему. Да. Там первую помощь не оказывают. Да не оказывают. Всё нормально! Всё нормально, чё бы она останется жива, да? Сидит где-то там вообще в другой комнате её лечит. Так, а где моя банка? Для туда упал, который вот сшибло. Думаю, это можно закрыть. Кстати, ее труп все еще тут. Следовательно, он не смог ее вылечить. Вообще, в таких ситуациях, по-моему, уже бесполезно оказывать первую помощь. И последнюю тоже. Я думаю, что эти чуваки, они будут пытаться. За всех сил. Но они не могут. Блин.
с печкой я тоже так и не поняла, что делать. Я пробовала в нее запихивать эту бутылку, которая поджигается, и ничего не произошло. Потому что ей насрать. Печки глубоко насрать. Вообще не... Теперь крутить чуть. А, не, работает. Отлично, теперь мы знаем, что делать. Что можно точнее сделать. Тогда нужно запастись побольше этими бутылками. Да. А банку можно также взорвать? Как попкорн. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Открыть? Включить? А, она просто загорелась. Ладно, банку мне не жалко. Только печку жалко. Shouldn't you be with your parents? Try to stay out of people's way. Что за звук? Это я. А, может это медсестра наконец-то кофе выпила. Только я не понимаю, почему она его так долго пила. Что-то я заблудилась немножко. А, мне, кстати, сюда надо. Да, значит, этот мужик. А я ему просто в пончики таблеток закинуть. Что тут делает моя банка? Через текстуру пролезла. А, у меня нету просто таблеток. Там, вон, пончики. У меня есть уже утро. Эй, мужик, хочешь кушать? И сидит. Я очень хочу взять эти пончики, но мне так лень поднять свою жопу со стула. Да, хотя с тем же успехом у него на столе лежат пончики. Я заберу твои пончики. И ты станешь тебе отравленным. А еще вот этот. А те не отравленные, слушай. Еще я выключу твою радио. Там нет, банку. Они отравлены. Не, которые на столе стояли, они нормально. Я ему кинула. Тут есть баг, то, что из них этот банк с таблетками вываливается. На самом деле они остаются отравлены. Еще я не знаю, для чего нужны сигареты. Может, их тоже можно отравить? Но я ни разу не видела, чтобы тут кто-то курил. Кстати, возьми, это не пригодятся. Да я таскала с собой пачку сигарет, а мне ни разу не пригодится. Подкинешь-ка. Он корит! Вы видели, он корит, он врач, но он не следит за этим здоровым образом жизни. Сжечь его. Да. Побегут за ним с вилами и топорами. Так, а что с этим можно сделать? А! Да, блин. Тетка за тобой бегала. Какая? Вот эта, которая там сейчас ходит. Но ну, там за мной много кто бегал. Ну, она у тебя увидела банку и все. Почти. Что-то ничего не произошло. Может, она надо было то, что? А может, это что? Вот как это работает. Там просто поднос и, короче, ветер. Я просто думала, что их задует, когда я эту штуку сломаю. Как она удачно подошла-то, а? Это что? А, это ее челюсть. Пусть лежит. А, мне нужно вот вернуться... На месте бы при первом трупе вызвала хотя бы полицию. Ну нет, зачем? Они могут оказать ему первую помощь. Зачем вызывать полицию? Ну, чтобы, типа, разобрали, кто-то кого убивает. Зачем?
У них же на всю округу всего лишь один коп, который работает на меня. Да. А теперь можно еще вот с этой теткой работать. Берешь вот эту вот фигню. Hello there, handsome. А сейчас сюда сядь, будет страдать фигню, и я скину на вентилятор. Занята работа. Работа. Смотри, как она усердно трудится. Сидит на голову. Фак! Ты меня не видишь. How's your money work? Oh! Oh, получилось. Yay! А Балёш, вентилятор сломался. Он неуязвим. Я её тоже куда-нибудь в туалет утащить. А. Оп. Я тут вообще беспощадно всюду хожу, всех убиваю. Наверное, не очень хорошо. Что понятно? Стоп, ты ничего не видел. Ты идешь со мной. Так, вот этот вот чувак меня тоже очень сильно раздражает. Если я ему, допустим, отравленный ничего кину. Да он умрет. Эй, мужик, станешь за пончиком? Мужик, покрасал на одном месте. Почему у них это кисти перевязаны? Ну, типа, чтобы он выглядел больным. Он же в больнице. А, Лёша тоже в больнице. Ну, Лёша в больнице, потому что у него, типа, сильная психологическая травма. Правда, я не очень понимаю, зачем ему было этим электрошоком фигачить. Ну, так делают все. У тебя что-то проблема с психикой, тебя надо долбанить током, у тебя все пройдет. Стоп. Он это так и не встал тебя. За пончиками. Ленивая жопа. Вот, встал. Надо Давай. Было его сразу поругать. И куда он ушел? Он не хочет твои пончики. Мужик, жри. Жри пончики. Мужик, хватит ссать, жри пончики. Руки перед едой помой. После туалета. Опять застыл. Ух ты, это ж пончики! Пока. Так, а его надо обратно в туалет запинать. Заходи. Так. Еще я не понимаю, зачем тут столько жратвы? Это типа, что все этому дать, типа, что? Да, надо кидать, кидать, кидать. Не знаю. Вообще, я не понимаю логику этого момента. Типа, накидал в комнату кучу жратвы, и у тебя открылась дверь. А за дверью, типа, чувак. Ну... И потому что они могут. Типа, нет. Пока ты не накидаешь мне консервных банок, не откроешь дверь. У него красивые глаза. Да, они опять одинаковые. Так,
У него все последователи одинаковые. Another follower killed himself. А, тут где-то чертик должен быть. However, in the follower's room he did find a torn out. Или это другой комнате. Помню, тоже был чувак, но где-то. Машине респаунились по-разному. Но я помню, чувак тоже на полу валялся. Рядом с ним была коробка, и в коробке был чертик. А, я тоже помню. Может, это другое. Может, того рыжего чувака. Так, стоп, не подвигай. Зажигающаяся хрень. Может, ее попробуют поджечь? How are you doing, son? Видели такого же чувака, правда, блондина. А теперь тут рыжий. А, блин. Я тебя сажу. Ты ничего не видел. Try to stay out of people's way, kid. Ну жрет. Еще его обольют керосином и подожгу. Try to stay out of people's way, kid. Ну и не работает ничего. Странно. Зажигалку. Как этот идиот не ушел? Такой постоял, подождал, пока она загорится, такая оооо. Сжигал, пожалуйста. Что ты делаешь? Я вилкой. Еще его можно было подманить сюда и скинуть на него провода света. Но нет. О, я его нашла. Ну, я думаю, так близко не будет. Так, кстати. А, нет, на здоровье нужно. Когда я успел здоровье потратить? Я не знаю. Ну, вообще, лещалки в туалетах, это не надо. Вообще. Открой дверь. Только появился в дверях мальчик. Ой, кто это? А ладно, я буду продолжать делать. Так, у меня есть что-нибудь уже? А, ну ладно. Этот чувак косой, он ничего не сделал. А вот эта вот хрень мне нужна. А, у меня есть мячик. Действительно, долбани его мяч. Он в панике. Я просто всем лежать не с места, это мячик. Что? Не работает. Мне кидать больше нечего, у меня все банки куда-то делись. Их растерял. Ну убей его мячиком. Стоит побыть не тушить на смысле. О! Он специально говорит, типа, эй, смотри! Он такой, здорово! Еще огнетушитель такой поправил. Кто это? А, видел, да? Ты куда пошел? Еще балкой сверху.
Потому что соблюдайте технику безопасности. Но нет, он поставил этот баллон прямо... И встал под ним. Да. Такой ля-ля-ля. Я просто свистит. У него ключи. А, ну тут для этого чувака тут целый пакет всего. Давай что-нибудь используем. Тут где-то эти должны быть, или тушить. Вот, еще чертик. Что-то она увидела. Где эти огнетушители? Баллон. Баллон. А, вот они. Помню, где таран был. Там-та-там-тара-там-та. А мужик куда делся? Может, он тоже запаниковал? Убежал. Чё? Может, ты её прибей? А, не сестра ещё мышцы. Что? Возьмите деньги там. О, банки! Кать, банки. А у меня эти палки не остались от сушилок? Банки! Да, банки. Кстати, можно побольше банков. Еще можно сделать так. Камень тут стоит. А, блин, у меня даже этих горящих банок нету. Вот отстой. Набрала полную сумку этих щипцов. Носится вот такая, паникует. А, привет, очаровашка, помоги найти своих родителей. Нормально. Что? Все, он думает. Давай. Сейчас она еще больше паникует. О, где? Где твои мамы и папа? Она его сейчас воскрыта. Может быть. Как с ней укрыть? Стоп! Пока она тут стоит, надо ее вторым огнетушителем. Блин, она села. Нет? Нет, ничего не видишь. И пошла! Все нормально. Насрать. Да, успокоилась. А, ну тут мертвый мужик. Вообще ну вот, вот эта вот медсестра, я так понимаю, это ее корабль, блин, на том этаже. Все. Тут самый странный способ воздействия сука. What it all meant was still better. Да она может стоять на месте. Вон она стоит на месте. Я бы еще прицелиться. Она ходит. Она, кажется, ушла. Ах, тонк, фоя! Все! А, мы, наверное, с этим тоже.
Кейзет мне, по-моему, нужна. Это мне уже не нужно. Выкини хотя бы хоть одни щепки. Да, она сейчас с уровнем. О, с этим тоже что-то можно сделать. Типа самый страшный враг, которого Люциус когда-либо видел в своей жизни, это, наверное, когда за ним отец с огнетушителем гонялся. Ну да. Тут вообще живые люди остались на карте. А, значит, с ним по квесту разобрать сложно. Человек боящийся бога. Он спит с открытым глазом. Им нормально. Кать, я сейчас. Hello, son. Well, hello, hello. Ты не пялься на меня. Какая-то фигня. Ты чай делаешь? Нет, это кефирчик. Кефирчик? Снежок? Нет, это просто кефирчик. Я его просто с сахаром разбавил. Кто у нас тут остался? А, ну круто, эти на этот чувак подключен к фигне. Так. Тут тоже нужен. Ням-ням. А теперь что? Неожиданно я ничего не понимаю. Свечи какие-то. А, вот. Что? Как я сюда вообще попал? Я сюда пришла? Почему я раньше не видела эту тумбу? Кстати, вот и коробка с чертиком. И мой велик. Тут есть клавиатура Алдуина. Чего есть? Клавиатура Алдуина. Где? В РК где-то. Да, я промахнулся. Вот и велик наш. Вот и чертик. Теперь садимся на велик и красиво уезжаем с этажа. Да. Дефибриллятор. Ты уже все стенки собрала прям. И стулья. Вообще все. Да, мастер еще. Ты GTA.
Все, я прошла уровень. Так, что у меня тут? Скольких ты убила? Тут, наверное, вот это 18. Тут что, 18 человек было, но даже что-то не верится. Или это вместе с теми, что на том этаже были? Не знаю. В принципе, 18 сотрудников на том этаже — это нормально. Еще плюс пациентов. Я что-то подустала. Well, strange whispers from Ludlow kept surfacing in the hallways. Lucius found out that his biological father, Charles Wagner, somehow survived the burning Dante Manor and was brought to this very hospital. А, короче, тут говорится, что его батька еще жив, но там было из этажей, то, что там лечится. Каким образом он мог быть жив? Yeah. Из него... А, это другая карта. Ну, по той концовке его детектив застрелил. А тут хожу. А? А тут вообще фигово. Ну, после одного огнестрельного ранения можно выжить. А если оно прям не в спину? Ну, если его не задел никакие жизненно важные органы.